алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Muhterem kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın selam, rahmet ve bereketleri barşalarımızla bulsaydı, Kurban Bayramı'na erişu bilen ihlas kümünden, muhtesibat isminden, imamlar isminden tebrik etem, bayramımız mübarek bulsun. Elhamdülillah biz indi irtemine meşritlerde bulduk, bütün meşritlerde indi vaazlar kılınıldı, namazlar okundu. Indi hazır, elhamdülillah Rabbil Alemin. Kurban şovu başlandı. Allah Subhanahu Teala boşalgan kurbanlarımızın kabullıklarına iştirseydi. Хочется вам пожелать счастья, мира, любви, спокойствия, радости в ваших сердцах. Да услышит Аллах ваши молитвы. الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم. Ассаламу алейкум. Чем для вас особенный праздник Курбан Байрам? Ну это потому что праздник всей уммы, во-первых. И в исламе только два праздника. И Курбан Байрам один из них. И он для нас очень важен, для уммы. Хорошо, спасибо. Как вы проводите этот праздник в вашей семье? Мы этот праздник проводим с раннего утра. Мы уже 4:30 идем в мечеть, слушаем вагаз, читаем праздничный намаз, потом делаем курбан, и потом идем на общий праздник. Все вместе, всей семьей. Хорошо, спасибо. И последний вопрос. Какие традиции связаны с празднованием Курбан Байрам у вас в стране? У нас в стране какие традиции? Ну, традиции это, во-первых, это семейный праздник, потому что это семьей отмечается. Потому что даже по шариату идет от одной семьи один баран, или от одной семьи доля коровы, доля верблюда. Поэтому это сплочение семьи, во-первых. Во-вторых, это дружба всех мусульман, сплочение всех мусульман, потому что мусульмане все вместе собираются. Ну и в-третьих, это, конечно же, призыв других людей тоже к исламу. Вот как видите в этом празднике не только мусульмане, остальные тоже конфессиональные тоже здесь как бы находятся люди. Все, спасибо большое. الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد Ассаламу алейкум, я задам вам пару вопросов. Первый вопрос, это будет, что символизирует для вас жертвоприношение во время этого праздника? Это вообще великий праздник для всех мусульман. И жертвоприношение – это все-таки покорность Аллаху. Я считаю, что самое главное – это каждый мусульман в любой ситуации, в благом, в добром, когда не очень приятной ситуации, человек должен быть покорен Всевышнему. Рахмет. Следующий вопрос. Какую религиозную значимость имеет Курбан Байрам для вас? Как я и сказала, это великий праздник. Мне кажется, в эти праздники спускается небесная благодать для каждого мусульманина. Душа переполнена счастьем и радостью, что вокруг есть добропорядочные мусульмане, нас много, альхамдуллях, и просто радостно на душе. Рахмет.
И последний вопрос. Какие блюда вы традиционно готовите во время этого праздника? Ну, это, конечно, традиционно утром блинчики, а в течение дня с родственниками и следующие 2 дня это какие-то вкусности вместе с семьей. Все, рахмет, машалла. Ассаламу алейкум. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصبور Ассаламу алейкум, я вам задам пару вопросов. Первый вопрос будет: какую роль играет семья в праздновании Курбан-Байрама? Алейкум ассалям, рахматлахи баракатух. Я думаю, что семья – это одна из самых главных составляющих этого праздника, потому что вообще Курбан-Байрам – это семейный праздник, я думаю, который празднуют всей семьей, собираются вместе, и в том числе с родными, с близкими друзьями. В этом, мне кажется, и ценность этого праздника. Рахмет, какие пожелания вы бы хотели передать другим людям во время этого праздника? Ну, вообще, мое самое главное пожелание – это чтобы во всем мире был мир. Это вот самое-самое такое ценное пожелание. И мирное небо над головой не только в нашей стране, но и в других странах, чтобы везде было спокойствие и баракат. Все, рахмет. Рахмет, ассаламу алейкум.